40. Да. The next one. He thinks of his past greatness when a part of the constellation of heaven. I have drunk ale from country of the young, and weep because of I know all things now. I have been a hazel tree, and they hung the pilot star and the crooked flower among my leaves in times out of mind. I became a rat that horses treat. I became a man, a hater of the wind, knowing one out of all things alone, that his head may not lie on the breast, nor his lips on the hair of the woman that he loves until he dies. O beast of wilderness, bird of the air, must I endure you amorous cries? Название «Он» вспоминает о своем величии тех времен, когда он пребывал среди созвездий неба. Перевод также Анны Блейс. «Отведал я Эля из края вечно живых и стал безутешен, неведомо все отныне. Орешником был я, когда средь моей листвы изогнутый плуг и кормчие звезды твердыню в небесную высь вознесли в незапамятный год. Я был тростником, стлался коням под копыта. Я стал человеком, ветву заклятым врагом, ведающим одно, не будет вовек избыта на груди у любимой его вековая боль. Губами к ее губам до смерти ему не прижаться. О, звери лесные, о, птицы небес, доколь любовными вашими криками мне терзаться». Комментарий из Уильяма Батлера Йейтса к этому стихотворению. Тут, кстати, вот уже и начинается, собственно говоря, древний кельтский фольклор. «Из края речно живых, страна юности, в кельтской поэзии название страны богов и блаженных душ умерших. Орешником был я. Орешником был ирландским древом жизни или познания. А такое древо, несомненно, считалось в Ирландии, как и повсеместно, древом небесным. Изогнутый плуг, кормчая звезда. Так ирландцы, говорящие по-гельски, иногда называют медведицу и полярную звезду». The next one. He mourns for the change that had come upon him and his beloved, and longs for the end of the world. Do you hear me calling white deer with no horns? I have been changed to a hound with one red ear. I have been in the path of stones and wood of thorns, for somebody had hatred and hope and desire and fear. Under my feet did they follow you night and day. A man with hazel wand came without sound. He changed me suddenly, I looked another way, and now my calling is but the calling of the hound, and time and birth and change are hurrying by. I would that bow without bristles had come from west, and had rooted sun and moon and stars out of the sky, and lay in the darkness, grunting and turning to the rest. Он скорбит о перемене, произошедшей с ним его возлюбленной, и мечтает о конце света. Или не слышишь зов мой, белая лань без рогов? Я стал красноухим псом, искусным в твоих следах. Прошел я тропу камней и гибельный лес шипов, ибо кто-то вложил в мои ноги надежду и страх, ненависть и желание гнать тебя день и ночь. С ореховым посохом он встретил меня в лесах, только взглянул без слова, и я уже мчался прочь, и голос мой с той поры сделался лаем пса, и мимо меня летят время рождения, рост, когда же вепрь без щетины придет с заката, клыком выкорчит огни солнца, луны и звезд, и с ворчанием улегшись во тьме устроится на покой.